50 рыбаков на льдине. Запорожские МЧСники в ходе масштабных учений в акватории Каховского водохранилища отрабатывали сценарий спасения. За этим наблюдала и наша съемочная группа. При возникновении смертельной опасности на воде запорожцы всегда могут рассчитывать на такую внушительную технику. Впрочем, даже при всем желании не всегда могут успеть, предупреждают в МЧС. По легенде, несколько часов назад 50 рыбаков оторвались на льдине и находятся в 500 метрах от берега. Один из них смог сообщить спасателям о происшествии по мобильному телефону. Спасать их прибыла целая флотилия. Два катера, два катера амфибии и два плавающих транспортера. На вопрос, во сколько обходится столь масштабное спасение рисковых рыбаков, МЧСники отвечают. Если нужно спасать людей, поэтому стоимость тут, стоимость тут неуместна. Эта техника вся Запорожской области, и она готова в течение двух часов прибыть в любую точку Запорожской области. Такие ситуации в нашей области не редкость. Например, в марте в плавание на льдине по неволе отправились 14 человек. Двоих доставали уже из воды, вспоминает участник учений Василий Ткач. Ну, они уже были синие практически, уже буквально 5, может 3 минуты, уже людей бы не было. Их забрали, оказали помощь, то есть все выжили, все нормально. На берегу замерзших рыбаков ожидают пункты обогрева медицинской и психологической помощи. Для экстренных случаев предусмотрена реанимация. Такой медицинский пункт способен оказывать помощь сотне людей в течение 10 дней. Пострадавших были обморожения конечностей, верхней конечности, это кистей. Мы таких пострадавших направляем в мобильные медицинские пункты, такой вот, как рядом со мной расположен. И общее охлаждение организма таких пострадавших мы госпитализируем в ближайшие клинические учреждения. На этом этапе учений члены комиссии дали запорожским коллегам высокую оценку. Органы управления силой территориальной подсистемы Запорожской области показали достаточный уровень подготовки и способность вырешивать эти задания, которые ставятся перед ними, связанные с теми наиболее вероятными назначениями ситуации, которые могут возникнуть на территории Запорожской области. А иначе и быть не может, говорит первый зам главы области. Действия в таких ситуациях отработаны до мелочей. У нас есть певна практика взаимодействия, есть не только практика, а и співпраця. Вы знаете, что есть областная программа поддержки территориальных органов МНС, есть в каждом районе материальный резерв. Однако, несмотря на готовность оперативно отреагировать на каждый такой случай, спасатели МЧС рекомендуют отчаянным рыбакам проводить зимние вечера дома за чашкой чая.